Меня зовут Жанар. Сегодня я хочу поделиться историей, которая полностью изменила мою жизнь и здоровье. Много лет назад у меня были серьезные проблемы со здоровьем. Я проходила лечение у врачей, принимала разные медикаменты, но длительное применение таблеток привело к целому списку диагнозов. Диффузно-токсический зоб третьей степени, фиброзно-кистозная мастопатия, правосторонний пиелонефрит, миома матки, киста правого яичника, полипы и эндометриоз. Эти диагнозы сопровождали меня годами. Позже у меня появился сильный кашель, который не уходил 8 месяцев. Таблетки, уколы, даже продукции для здоровья других компаний ничего не помогало. Врачи не могли определить точную причину. И вот в один момент я встретила бальзамы компании Global Trend, Perfecto Lux, Vitality Lux и другие линейки продукции. Честно скажу, я не верила, но купила, попробовала, и уже через 3 дня мой кашель полностью остановился. Я продолжила принимать продукцию регулярно на протяжении 2,5 лет. И сегодня я могу сказать главное. Всех тех диагнозов, которые сопровождали меня много лет, у меня больше нет. Это мой личный результат. Он стал для меня началом новой жизни. Если вы хотите узнать подробнее, если вы ищете решение, поддержку или хотите попробовать продукцию, напишите мне. Я всегда открыта к общению и помогу вам пройти этот путь.